Renault Sandero 2011 год. Сколько бы мы ни пытались смазывать вот эту петлю, даже снимая вот эту резинку и заливая внутрь, мы никогда без снятия обшивки не попадем вот на эти вот пружины. И скрип у нас не уйдет. Все, больше его нет. Смазку я традиционно всегда использую вот эту ХХС-ку 2000-ю, уже с 2013 года. Я ее для себя открыл, и это панацея от любого скрипа. Никогда она меня ни разу не подвела. Вот именно с этой машиной только пришлось снимать обшивку, а так никогда не было проблем. Все, проблемы нет. Также буду решать вопрос с задней дверью.